Вопрос достаточно интересный и не совсем понятный. На данный момент научное сообщество до конца тоже не понимает, почему люди чихают, для чего чихают, но есть определенные тенденции, теории и представления. Одна из теорий говорит о том, что чихание – это как основной рефлекс, который эволюционно у нас преображался и достался нам от наших предков, да, от мелких животных и так далее. В данном случае в норме такой рефлекс у животных работал как очищение дыхательных путей от инородных предметов, от каких-то других вещей, да, при болезненных состояниях, потому что у животных дыхание и обоняние были в прерогативе. Вот. У человека этот рефлекс остался и работает по такому же принципу, работает для очистки дыхательных путей. При болезни чихание встречается достаточно часто. В частности, такие вещи, как чихательный рефлекс, встречаются при инфекционном или аллергическом рините. Руководит в чихании тройничный нерв, а точнее его интраназальные ветви, которые находятся в носу. Они воспринимают раздражение, иммунное раздражение или раздражение с помощью инородных тел, передают это все по тройничному нерву в головной мозг, если быть точным, то в центр чихания. Люди во сне не чихают, скорее всего, из-за того, что в любую из фаз сна происходит блокирование моторного контроля тела человека, из-за чего этот вот дыхательный момент, да, дыхательная фаза чихательного рефлекса не запускается. Если бы мы могли чихать во сне, то мы могли бы во сне и ходить. Да? В частности, случаи, когда люди чихали во время сомнамбулизма, скорее всего, есть, но они не описаны. Это, конечно же, все ложь, но доля правды в этом вопросе всегда имеется, потому что, как и любой другой рефлекс, который работает за счет парасимпатики, он обуславливает все остальные парасимпатические влияния. И опять же вернемся ко второй фазе чихательного рефлекса. Во вторую фазу, когда происходит рефлекторная задержка дыхания, возникает такое явление, как дыхательная аритмия. То есть, возможно, некоторые люди могут чувствовать проскоки сердцебиения во время чихания, что, конечно, достаточно странно. У кого может перестать биться сердце? У людей, у которых и без того уже длительные периоды асистолии присутствуют. Но ни одного случая смерти во время чихания, конечно, не было описано. Хотя чисто теоретически такое может быть. Дыхательный рефлекс, да, как таковой, присутствует при ряде четко определенных патологий. Это, в частности, ринит, инфекционный, неинфекционный ринит. Затем есть психогенный вид патологии, это когда психогенное чихание возникает. Также есть чихание на свет, да, световой рефлекс. И есть самый интересный возникание чихания в ответ на какие-то интимные мысли, образы или после оргазма. В частности, почему некоторые люди чихают на свет? Это очень интересный вопрос. Статистические исследования, проведенные за рубежом, показывают то, что чихают на свет порядка 17-35% людей. Вот. Из-за чего это происходит? Скорее всего, из-за того, что, если придерживаться теории парасимпатического суммирования Эверта, это происходит из-за того, что раздражение глаза, да, ярким светом приводит к тому, что повышается секреция внутриносовой слизи, которая раздражает у нас рецепторы вот этого тройничного нерва, и происходит чихательный рефлекс. Почему такое явление имеет место быть, и оно не у всех? Потому что оно является наследственным. Это аутосомно-доминантный тип наследования, передается он внутрисемейно.
И то есть, если вы можете чихать на свет, да, или чаще всего чихаете на свет, то, скорее всего, и ваши родители тоже чихали на свет или до сих пор это делают. Да?